Всем привет, ребят, с вами я, Кубик, и сегодня мы поиграем в Skybus. Погнали, ребят! Ну что же, ребят, что хочу сказать. Димы сегодня нет, я, конечно, играю сам, но у него свои дела. В личной жизни тоже есть. Он... Стрим будет сегодня-завтра, это смотря, когда вы посмотрите этот ролик. Но для меня они будут завтра. Ой, он, будет завтра а, так что ну, потом ролики опять будут выходить дальше регулярно поскольку просто у меня были проблемы да были проблемы я не просто так забросил канал нет а, канал я не забросил все нормально просто я у меня были проблемы с компьютером самое главное что с компьютером они что-то там еще такое а, вот мы и на миду ребят по-быстренько мы, мы оденемся хотя это... у нас уже все есть хоть если сейчас как-нибудь дойдется, хотя тут ничего и нету а, ребят Паника, небольшая паника, поскольку брони тут вообще нету. Да, что мне делать? Найти рук, думаю, сейчас. О, хотя рук нету, где мой. ожидаем и толпа и толпа не сливаем его сливаем все отлично мы одетые и мы тащим это самое главное теперь мы хотя бы одеты Но лука так у нас по-прежнему и нету конечно я бы уже парочку а не посливал вот, с этим Вы, наверное сейчас согласим все эти шорохи я думаю, тут что-то это сделал вырежет. Ну ладно. Допустим, да меня здесь нет, и да пусть этот парень лучше построится. А я его потом солью. Ведь э, так будет легче его слить. А то вот так он не придет, не дойдет и все. Я и... ну, знал то, что это. но ну, разлетелся во все стороны, и в итоге его чуточку не стало. Ну ладно, ничего. Это наоборот хорошо. Ну, даже вроде бы да? Нет. А, Рукаво, я, кажется, не вижу. Ой-ой-ой. Там парень я знаю. Эм, нужно все самое лучшее взять. Ну хотя бы так. Вроде все самое нормальное взял. Так, все, лук у нас есть, ребят, мы тащим. Потихонечку мы тащим. Конечно, как-то парень не узнал то, что я там и решил загнать меня в угол, а там потом на меня слить. Я понял его тактику. Пусть будет так. даже перо есть. Вот так, ребят. Так, потихонечку палим. Пускидом палим. Так. <coughs> О, эм, окей, ребят. Очень легкая победа, серьезно. Я не ожидал то, что это Убежду, ну ладно, давайте еще игру. Хорошо, да. Ну что же, ребят, вот она еще одна игра. Сейчас мы должны будем начать. Я решил сыграть на карте Крамикс, но уже на скорости. Думаю, мне придется отличный тиммейт, который будет хорошо играть. И это девочка Ангел. Ладно, отойти, у меня тут тиммейтка, да? Ангел. Так, ну ладно, ребята, тащим, тащим, тащим. Все. Строимся, значит, на мид. Сейчас у нас должно хватить блоков. И у меня чешется глаз. Да. Но тут такая проблемка, то что я не могу почистить из-за того, что я строилась. мне конечно оделся вот где тиммейтка наш я вообще вкус эм, давайте ей дадим вот этот мяч и немножечко я хочу пусть тоже кушает я хочу победить вместе с ней Там я в него попал, у не меня блюд наверное. Я угадал. Так, 음, вроде бы дела у нас хорошо, все нормально. имею сообщение, ну, ладно. допустим, запьем на него. Так, кто тут стреляет? Вам бы люлей сейчас дать. Аккуратнее докашки не стоит, конечно. Ну, ладно. Все пусть будет так. Не осталось мало стрелок, думаю, сейчас на мистическом судуке все будет нормально. Ой, спасибо, парень. Ой, ты как мне угодил. Ой, слушай. Конечно, бери, но не все же. Ой. Так. у меня заканчивается стрелы. Так, ясно. От нее мы стрел не дождемся, хотя и тоже давал риск. Молод. Ну, да, все записи. Мне просто показалось. Все, стран нету, ребят. А это, конечно же, плохо. Всё, мне нужно чем-то стреляться. М -м -м. Ясно. Так. Вот там есть парень. В принципе, мы можем было бы сейчас попасть, ребят. Так. Очень долго все. Все очень долго. Так. Сейчас должны, в принципе, сундуки обновить. Сделаем вот такую штучку. Просто. И будем стоять тут, потому что делать нам, в принципе, и нечего. мне опять сообщение в экономе так, она тут вроде как отстреливается, а там плане есть а, я конечно же караулирую наш сундук ведь мне тоже нужны вещи, да? Тут, это в принципе послал мать. Кажется, ну, понимаю, на этом Зато у меня теперь есть стрелы, я сделал уже килл, и сейчас будет еще. М -м так. Ой, она за чай, нифига. Прикольно, прикольно. нет Мне это еще не нужно. в принципе в них стрелять есть Сейчас будет дать матч. И... Там уже мы их убьем. А так мы только сделаем. допустим. Так. Девочка лучше меня одета, ну, она там взялась. Плюс она зачем? Хотя, в принципе, она, она такая же. Но не об этом сейчас разговор. Надо было из тех понят хотя бы следить в течение секундники. Будь у нас эти двое. Угу. Да, короче, ждм. А я надеюсь вам понравилось данный видеоролик И вы обязательно позовите друзей Поставьте этому ролику лайк А с вами был я, Кубик Всем удачи и всем пока, ребят!